Хорошо. Первая часть клина режет отлично. Вес ножа, конечно, в плюс играет. Там, где затруднение клином по геометрии есть, все равно вес вот этот, он как-то упорно и помогает, в общем, погружаться. Ребят, стругать одно удовольствие. Подпальцевая выемка отличная. Сверху насечка, комбинированная с насечкой в рукояти. Прекрасно просто. При этом хвате, попытки чистки, картошки, либо чего-то подобного, эти элементы на обухе, таблетка, которая снимается, зацеп Эмерсона, никак не мешают и даже дополняют в этом месте желательного упора, какого-то отклика. Очень хорошо. То есть не возникает проблем. Я ожидал, что будут какие-то тут сбои. Да иди ж ты. Конечно, не идеально он режет, не так проваливается. Но опять же, вот вес. То есть да, хороший ломик. Здесь где-то 3,5, я думаю, до 4, скорее даже 4 миллиметра, так на первый взгляд. Обратите внимание, то, о чем я часто говорю, насечка. Продлена до самой рукояти. Вот. На самой рукояти сантиметра 3-4. Насечка, конечно, не такая злая, ну, в принципе, вот. А она здесь никак не мешает. Возможно, если бы она была агрессивная, это было бы неудобно в каких-то ситуациях. В данном случае, все как я люблю, и это редкий экземпляр, который это имеет. Обратите внимание, осевой винт, как здесь. Я такое не часто вижу. А мне как назло, какой раз уже прихожу сюда, бог знает куда, в эти дебри, и на одной из карточек полностью забита память. Вроде чистил все на Кэноне, он взял фотоаппарат с собой, думаю, попробую. Сорвался у меня тест. Фу,